Вітаю, вас, шановні телеглядачі. Для вас працює Вінницьке державне телебачення. І сьогодні в нашій студії ми будемо обговорювати тему малого і середнього бізнесу, а також його стан в сучасній Україні. І що заважає на шляху його розвитку? Робити це будемо з гостями нашої студії. Це з Антоном Байдаченко, депутатом Вінницької міської ради, представником всеукраїнського об'єднання Свобода та Олександром Печаліним, головою управління спілки підприємців Стіна, Вітаю вас, панове, в нашій студії. Вітаю. Отож, розпочнемо нашу розмову. Розпочнемо з найболючіших питань. Пане Антоне, на вашу думку, які найбільші перешкоди для розвитку бізнесу в Україні сьогодні існують? На сьогоднішній день, по-перше, це недосконала система оподаткування, тому що при прийнятті податкового кодексу наш уряд, наш уряд порушив процедурні питання і зовсім не спитав підприємців, як вони бачать це. Я був у складі робочої групи від Вінницької області у Києві в КМДА, їздив на круглий стіл, виступав там, до речі. І можу сказати, що фактично за півтори години часу було так би обговорено 500 сторінок податкового кодексу, і до сьогодні нам невідомо які ж поправки все ж таки війшли, які хотіли бачити підприємці міста. По-друге, це тотальна система державного контролю. У 2007 році був прийнятий так званий закон України про основні засади державного нагляду контролю у сфері господарської діяльності. Але, на жаль, він до сьогоднішнього дня не виконується, тому що більшість органів так і не мають чітких, чітких, процеду, чітких, чіткого переліку питань. По яким вони проводять ці перевірки? Тому виходить, що така ситуація, що одні і ті ж органи, контролюючі, перевіряють одне та ж саме. Це дуже погано. І третє, це обтяжлива та складна дозвільна система в Україні, яка існує. До речі, пане Олександре, а власне чим дозвільна система гальмує? Розвиток підприємства в Україні. Адже дозвільна система це не така вже погана річ, певним. Для певних видів виробництва, да, там. Ну, звісно, це вигля... вещь неплохая, але єсть как бы... два основных вот таких признака это она полностью забюрократизирована и очень обременительна для предпринимателя вот по экспортным оценкам которые проводили европейские аналитики у нас в Украине 54 предприятий ежегодно получает по статистике какое-то разрешение вот, то есть это уже признак массовости и среднее время которое на это разрешение тратит каждое предприятие, это порядка 35 дней. А если это касается вопрос лицензирования, то здесь уже среднее время 242 дня. Вот. И причем сложность заключается в том, что для того, чтобы дойти до конечной бумаги, вот, до самого разрешения предпринимателю, э, нужно пройти порядка 18 процедур бюрократических, то есть это минимум 18 инстанций, вот, что тянет за собой не только трату времени, но и трату денег. Потому что часть разрешений, они, скажем так, привычны для предпринимателя и э, не обременительны. А все, что касается их активов, ну, вот, что не обременительно, это, например, простая регистрация. То есть сейчас стать предпринимателем достаточно несложно. Быстро зарегистрировался и можно заниматься уже предпринимательской деятельностью. Но когда речь касается оформления недвижимости, оформления земли, оформления оборудования, оформления каких-то продуктов, или, которые производят предприятия, то вот здесь уже запускается бюрократическая машина. Потому что оформить, допустим, уже недвижимость, то если человек строится или проводит реконструкцию, вот мы просчитывали, только если переоборудовать, вот, например, квартиру в магазин, то, вот то вывести из житлового фонда, да? Вывести из житлового фонда, сделать проект, провести экспертизу этого проекта. Это все, вот мы брали для просчетов 60 квадратных метров. То есть это небольшая квартира. Вот. Стоимость у нас получилась 37 тысяч гривен. Вот. А процедура сама она может занимать до двух лет. Это еще при том условии, если человек есть, который постоянно занимается этой проблемой. Вот. По земле, то есть тоже, в принципе. То же самое. И плюс еще постоянно меняются правила игры. Например, по оформлению недвижимости за последние два года 18 раз менялась процедура. То есть люди начинают оформлять по одной процедуре, а потом все меняется, и они вынуждены опять тратить деньги и уже брать новые бумаги. И... Правила игры изменяются по дороге, да? Пусти. Да, вот это, конечно, очень предпринимателей настораживает, ну и это лишняя трата времени. И получается, что есть как бы две причины. Вот одна объективная причина это то, что наше законодательство, оно стандарты, они базируются еще со времен СССР. Например, если взять стандарты по строительству. Вот. И это очень такие обременительные процедуры, которые на данный момент уже не нужны. Их можно уже давно упростить. Ну и второй момент это уже э, субъективные причины. Это то, что каждый орган, скажем так, хочет усложнить эту процедуру, вот, хочет ввести при возможности какие-то свои правила игры. Вот, э, потом предприниматель не имеет информацию о процедурах. То есть реально нет в сети ни одного источника, я имею в виду интернет, где бы четко по полочкам было разложено какие есть в Украине разрешения и какая процедура их получения. Вот. Второй момент из субъективных причин, это уже недостаточный уровень ответственности тех должностных лиц, которые занимаются выдачей разрешений. Потому что здесь налицо затягивание сроков. Вот здесь Но частичный... а законодавством вызначены какие-то термины, люди коли... Конечно, конечно но проблема в том, что вот, допустим, администратор разрешительных процедур, его функция это принять документы, но не подсказать, где в документах может быть наличие ошибки, по которым будет отказ. Вот, и человек из этого вынужден тратить время, потому что он сдал документы, но это еще не значит, что ему не откажут по какой-то причине. Или неправильно оформлен какой-то документ, или какого-то документа может не хватать. Вот. то есть, и плюс проблема – это очень низкий уровень контроля общественности. То есть общественностью в данный момент не контролируется, хотя это элемент регуляторной политики. То есть все акты должны приниматься с участием общественности, и это должно проводиться на общественных слушаниях, то есть собираются предприниматели, вносят свои коррективы и уже на основании их предложений принимаются эти документы. То есть это тоже на данный момент отсутствует. Ну и хочется еще сказать о том, что э, сами администраторы, они не имеют э, рычагов влияния на принятие решений. Вот что тоже очень усложняет вопросы получения документации. Когда человек не знает, а будет ли позитивный ответ. А, Дорогой Антон, я кажусь, люди в чате, або на своих помылках, да, Або вчаться на на кращому досвіді інших людей. Все ж таки, якщо проаналізувати закордонний досвід, там дозвільна система. Вона має тенденцію до спрощення чи навпаки до ускладнення. Ну до спрощення має. Я хочу підтвердити слова Олександра в тому плані, що з кожним роком, все ж таки, ускладнюється система для того, щоб отримати дозвіл для підприємницької діяльності. Це забирає дуже багато часу, забирає дуже багато коштів. І це все ж таки сказується на собі вартості послуг та товарів, які ми реалізуємо. Якщо взяти приклад Італії, то Європейська держава розвинута така, але вони змінили, до речі, не так вже і давно, в 2000 році, тільки свою систему. Спрос ще раз її спростили. Тобто там було декілька таких, а це було, це було тільки 10 років тому назад. Вони зробили так звані дозвіли декларативними. Тобто сам підприємець турбується про стан в своєму закладі, чи ну, там, в закладі торгівлі, чи там, послуг, де він дає, по нормам санепідемстанції, по нормам пожежних, пожежної охорони. Тобто він є відповідальним. Наприклад, в Україні кожен будинок має так званий висновок, експертизний, експертизний висновок пожежної, пожежної охорони. Але ми знаходимося з всіх країн СНД, які були на першому місці, по тому, що люди гинуть на пожежах. І ще хочу сказати, що, по даним статистики, за минулий рік підприємці сплатили на державі коштів на отримання дозволу приблизно близько 2 мільярдів гривень. І от тут є дуже серйозна проблема, тому що Підприємці звинувачують в тому, що вони там дуже сильно накручують там націнку, роблять на товари і послуги. Але ж закони бізнесу в нас дуже суворі. То гроші да, десь звідки да, треба? Прати. Якщо 2 мільярда, то 2 мільярда так як були у плочені державі, тобто вони входить в собі вартість товару, і в кінці кінців це відображається на гаманці того покупця, який приходить до магазину. Олександр, ваша організація аналізувала, які власне, перешкоди для бізнесу створює існуюча система перевірок? Звичайно. На даний момент основна проблема це охват. Тобто у нас осуществляється тотальний контроль. Якщо взяти країни СНГ. то мы на первом месте на данный момент, когда-то был Таджикистан еще несколько лет назад, вот, мы уже Таджикистан опередили, на данный момент мы на первом месте по охвату предприятий. У нас проверяется по статистике 95%. Вот, ну, я думаю, что даже возможно все 100% вот, с учетом того, что мы наблюдаем э, в реальности. Вот, это очень болезненно сказывается на бизнесе. Вторая проблема, кроме тотальности, это то, что очень много контролирующих органов, и они дублируют свои функции. Вот. Их было изначально 99, вот, было 11 инспекций по зерну. То есть проверяли зерно квадратное, зерно длинное, вот одна, каждая была инспекция отдельная. Вот. На данный момент никто не знает еще, подсчет не проводился, сколько на данный момент есть контролирующих органов. Но ну, мы приблизительно считали, у нас получилось 65. То есть 65 контролирующих органов, которые на данный момент могут прийти с проверкой к нашему предпринимателю. Проблемы какие? Во-первых, посчитали цифры аналитики Международной финансовой корпорации. И у них вышло 189 миллионов гривен потратили наши предприятия, частные предприниматели на оплату времени тех людей, которые общались с контролерами. Вот. Плюс еще получается на данный момент очень тяжело людям оспаривать последствия вот этих вот проверок. Потому что мы понимаем, что в державе сейчас ситуация очень тяжелая. Экономическое, и э, много решений идет в пользу государства. Причем иногда мы видим э, такие перегибы, когда действительно человек не нарушал законодательство, и по закону он чист, но все равно его <coughs> привлекают к этой ответственности. То есть сейчас еще возникла вот эта вот сложность доказать свою невиновность. Вот. Ну и... По статистике опять же, которую проводила Международная финансовая корпорация, э 2/3, это где-то приблизительно 63% у них вышло українських бізнесменів, вони при обченні з госчиновниками, э використовували неофіційні способи. Ну, тобто, скажем, Решение... вивертався елементи корупції. Так. Да. Один з елементів. А, все ж от вам доводилось, як бізнесмену зіткатися? Стані, <кій> да, для мене є незабутним 2005 рік. На жаль, це, так, це був грудень місяць, ще перед Новим роком, коли я мав за один тиждень в мережі магазинів ОМІГа по місту Вінниці 72 перевірки. І я то відстоював свої інтереси, скажімо так, в суді, але витратив на це фактично місяць. Я займався тільки тим, щоб... Ну, щоб розрулити, так скажімо, ці питання, які були. Тобто, що таке, опять же, ми стикаємося з перевірками? Тобто, чим більше перевірки,